Всем привет! Вы на канале Dark Digger. И сегодня у нас в этом году, значит, первый металлокоп. Выехали мы покопать металл. Значит, приехали мы на бывшую военную часть с товарищем. Вот у меня друг уже там ходит, что-то ищет. Зовут его Евгений. Прошу прощения, забыл представиться. Меня зовут Михаил. Начнем копать. Покажем что-нибудь интересное вам. Хотел снять дорогу, но не получилось. Торопились, потому что первый металлокоп в этом году. Копаем мы уже не первый год металл. Вот очередная хорошая какая-то находка. Сейчас мы ее выкопаем. И я вам покажу, что это. Копаем мы вот тут весь день, грубо говоря. Вот такие вот пластины. Красота. Вот такие пластинки. Я люблю копать. Толстая, хороший металл. Прям, можно сказать, заготовка на мангал. И куда мне туда? Очередной хороший сигнал. Вот такая красота. Еще одна. Что это такое? Что-то непонятное. Это типа железо, а внутри дерево. Доска. Железка. Интересная.
пустенький. Проверим еще раз. Что-то тут. Целый клондайк какой-то. Хорошо, отлично. Вот эти красотки. Штука. На другие лежат. Некоторые полтолще, да? Это тоже сантиметров, короче. Или 0,8 или... Ну вот мы погрузились. Это сегодняшний весь наш улов. То, что мы сегодня накопали. Ну, сейчас на приемку и там покажем, насколько мы сдали. Пройдем, потому что колея, видишь, как мост. Как-то в колею попасть. Да, подальше. Ну тут нормально будет. В общем, приехали мы на приемку. Все у нас вышло в районе скольки килограмм? Посчитали мы 620 килограмм. Цена 11500. Вот. Ну, взяли еще с нас засор. И вышло у нас 6600. Вот, все вместе. Это напополам. Нас с Евгением. В общем, всем удачи, всем до скорых встреч, всем удачи на копе, пока-пока.